Добрый день, меня зовут Даця Елена, я нейропсихолог и работаю в проекте Подготовка к школе. Сегодня с родителями на занятия мы продолжаем изучать такую тему, как сенсорная интеграция. И взяли одну из главных систем сенсорной интеграции это вестибулярная система. Что же такое вестибулярная система? Вестибулярная система это то, как мы ощущаем сами свое тело в пространстве. То есть, если, например, ребенок боится стоять на балансире, то это значит, что он плохо ощущает свое тело. Точно так же мы затронули э, такую тему, как гравитационная чувствительность. Что же это такое? Это когда я выношу ощущение своего тела вне собственного тела. То есть это когда, например, ребенок в 9 месяцев, строит башенку из кубиков и подстраивает каждый кубик в одну единую башню, это значит, что он выносит гравитационную свою чувствительность вне своего тела. Также мы разбирали подробно упражнения, которые можно делать с детьми дома и также, возможно, и на улице. Спасибо большое за внимание. И также хочется напомнить, что наш проект проходит в рамках Федерации Ашан для молодежи. Спасибо, до свидания.